Маликова заклеймили позором за дуэт с Бузовой на фестивале «Жара». И они, фолловеры, считают, что кумир буквально уронил собственное достоинство, согласившись петь с бывшей звездой «Дома-2», не всегда попадающей в ноты. И пишут: вот уж без Бузовой можно было обойтись. Принуждают вас всех, что ли, ее пиарить? Это полный зашквар. Дмитрий: был о вас лучшего мнения. Позорище. Просто дуэт с Бузовой. Просто нет слов. Это прям печаль. Печальная грусть, грустная. Дмитрий, извините, но на ваши концерты я больше не ногой. Чего только не сделаешь ради бабла, да, Дима. Вот такие комментарии оставили Маликову. Это 33 года на сцене. И за Бузовой вот так композитор и певец потеряет много своих фанатов. На этом все. Подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии, что вы думаете по этому поводу.